Здравствуйте! Сегодня я решила приготовить картофельно-рыбную запеканку на ужин. Вот, собственно, набор продуктов, который мне понадобился. Фарш трески, несколько клубней средних картофелины, 2 помидора, 1 болгарский перец, небольшой кусочек сыра, примерно грамм 300, и майонез. Сначала я подготавливаю картофель. Беру овощерезку и нарезаю картофель тонкими ломтиками. С чем уже не справляется овощерезка, режем уже тоненько ножиком. Далее режу кубиками помидоры. То же самое проделываю с перцем. Теперь тру сыр на мелкой терке. Можно сыр натереть на крупной терке, это не принципиально важно. Теперь укладываю запеканку. На дно чаши выкладываю картофель. Запеканку я буду готовить в микроволновке на режиме конвекция. Также эту запеканку можно готовить в духовке, в разогретой духовке до 180 градусов. Она готовится 20-30 минут. На картофель выкладываю фарш трески. Фарш, я думаю, можно брать любой, не обязательно трески. Сверху на фарш кладу порезанные помидоры. На помидоры опять выкладываю слой картошки. На картофель выкладываю майонез и равномерно его по картофелю размазываю.
На картофель выкладываю слой перца. И сверху посыпаю все это тертым сыром. Разогреваю микроволновку до 180 градусов на режиме конвекция. Микроволновка готова. Ставлю туда запеканку, закрываю, выставляю время 10 минут и готовлю. Все знают, что в микроволновке готовится быстрее, чем в духовке, поэтому отсюда и такое исчисление времени. Запеканка готова. Вот такая вот золотистая, красивая запеканка получилась. Немножечко надо будет подождать, чтобы она остыла, чтобы схватился сыр. И перекладываем ее на тарелочку. Вот такая вот она аппетитненькая. Посмотрим, какая она получилась внутри. Всем приятного аппетита!